Hey humans of universe, hey people of universe, hey humans of Bharat, the new world order on the anvil with de-dollarization process going on a fast-paced move. It seems that we are going to get a multipolar world which is unlike the unipolar world led by West and the USA. The role of Bharat will be very, very crucial in this new multipolar world. Jai Hind, Jai Bharat. Что многие из положений, выдвинутого Китаем мирного плана, созвучны российским подходам и могут быть взяты за основу для мирного урегулирования, когда к нему будут готовы на Западе и в Киеве. Однако такой подход, пока такой готовности с их стороны мы не наблюдаем. В то время, когда мы с председателем обсуждали вопрос возможности реализации китайского плана мирного урегулирования, председатель КНР уделил большое внимание своим мирным инициативам в ходе нашей вчерашней беседы с глазу на глаз. Сегодня стало известно, что